Здравствуйте. В прямом эфире Черноморская телерадиокомпания, а также в эфире телекомпания «Социальная краина» вы смотрите нашу программу «Единая страна. Длинная краина. С вами Александр Ренковский. А в этой студии Александр Поли. Политолог, здравствуйте. здравствуйте. И а, Валерий Мамченко, первый заместитель главы профсоюза работников угольной промышленности. Здравствуйте. Добрый день. Итак, значит, на этой неделе, наши дорогие телезрители, если вы не знали, не, не следили за событиями, но в Киеве проходили массовые акции протеста шахтеров, как государственных шахт, так и частных компаний. Я предлагаю, прежде чем мы начнем разговор, посмотреть сюжет по этому поводу о том, что это было. Міліція була не готова до такого, і перший кордон біля адміністрації президента не втримав півтисячний натовп. Через 100 метрів шахтарі зупинились. До дверей президента залишилось декілька метрів. Тут і був проведений мітинг. Шахтарі почали стукати касками і свистіти. Через деякий час міліція оголосила, що президента в будівлі немає. З'їзд шахтарів, який відбувся напередодні, прийняв постанову з вимогою до Петра Порошенка відправити у відставку міністра енергетики і вугільної промисловості України Володимира Демчишина. Деякі із присутніх гірників вважають його непрофесіоналом у вугільно-промисловій галузі. Человек, который вообще не связан с угольной промышленностью, он никогда не был ни в проходке, ни в лаве, он не знает, что это такое, понимаете? Угля очень много собралось жара пойдет, он начнет гореть, воспламеняться, понимаете? Мы предлагаем им, чтобы нашему правительству, чтобы по полторы тысячи за тонну, 1500 за тонну покупали у нас, да? Они покупают в России, в Африке 300, в валюте предоплаты, все это. Смысл какой? У зверненні до президента шахтарі вимагають погасити борги із заробітної плати та не закривати 11 шахт із 35, які знаходяться на підконтрольній Україні території. Але ми не знайшли серед опитаних біля адміністрації президента тих мітингарів, яким заборгували. Всі вчасно отримують заробітну плату. Але як кажуть, прийшли постояти за своїх колег. Вот сколько вам за Ну, в данный момент ничего, но по общему от компании должны около 6 миллиардов. Мы уголь загружаем как положено, а государством не проплачивают эти деньги. В итоге вот уже говорят, что возможны задержки в зарплате. Мы должны быть едиными и держаться все вместе. Они а так, одни сократили, а других оставили. Должны быть все вместе. Після акції біля адміністрації президента керівництво гірницьких профспілок обіцяло прийти до Верховної Ради та кабміну з тими ж вимогами. Сьогодні своєю халькат кадой, без трак, без нічого. Ми паралізуємо центр міста Києва. Не тому, що ми будемо це робити спеціально, а ми будемо ходити власті. Вчора власть проігнорувала нас. Ми пригласили президента. не прийшов, ні того чоловіка не прислав. Під час мітингу біля апарату президента гірники зібрали робочу групу, яка передала свої вимоги до Петра Порошенка. У разі повного ігнорування постанови з'їзду. Шахтарі мають намір провести загальноукраїнський страйк. Рустем Бекіро, Дмитро Гришко соціальна країна. Это так приблизительно это происходило позавчера, да, за это время были также еще были митинги под Верховной Радой, собирались тоже э, шахтеры и были среди них такие люди вот в белых балаклавах, которые требовали отставки, помимо Демтишина. также почему-то еще и отставки э, киевского городского головы. Валерий, э, Валерий Мамченко в нашей студии, первый заместитель главы профсоюза работников угольной промышленности, пожалуйста, если можно, какие требования у шахтеров? Ну, во-первых, акция началась у нас не позавчера, акция началась у нас в январе. Мы полгода пытались с министром договориться. Полгода вели разговор, еще бюджет не был принят, о том, что нам нужно менять закон значит, по господдержке угольных предприятий, смотреть на развитие, подготовить программу. Учитывая то, что у нас программ было много, более 30, начиная с, с независимости Украины, но ни одна из них практически не работала, потому что там не было главной составляющей практически финансирование этих программ. И э, следующей составляющей не было э, это социальная защита людей. Поэтому мы пытались найти общий язык, неоднократно приглашали его на президиум, на пленумы. Но не, не получилось у нас э, нормального диалога. Поэтому в январе 28 мы провели акцию протеста перед кабинетом министров. Вы, значит, пригласил премьер нас к себе, прошли переговоры, договорились о создании рабочей группы. Рабочая группа в составе нескольких министров пыталась что-то сделать. Но реально ничего не было сделано, не было подписано никаких документов. После этого второй этап это уже 2 марта, мы пикетировали Верховный совет в связи с принятием законов. Вы знаете, каких, которые отменяют очень много социальных э, завоеваний. Я, я не знаю, какие у вас социальные. Ну, я честно говорю, я не знаю, какие социальные завоевания у шах я скажу. шахтеров. Ну, прежде всего, закон о престижности шахтерского труда. То есть те люди, которые реально спускаются под землю, реально работают в тяжелейших условиях, у них есть льгота на подоходный налог, льгота по бытовому топливу, по пенсионному законодательству. Вот эти вот все льготы практически были отменены. Поэтому люди, конечно, были недовольны. Но, тем не менее, подвижки пошли. Я должен сказать. Мы получили 200 миллионов погашения задолженности за прошлый год по зарплате. 200 миллионов дали на 10-ю Нововолынскую шахту и 400 миллионов это господдержка по себестоимости. Закон То есть я принят. правильно понимаю, скажите, вы, ну, шахтеры пришли за деньгами из госбюджета? Нет, неправильно. А, ну подождите, вы сами говорите про деньги. Я, я говорю, что сделано. Мы не, хотим, мы не хотим за деньгами ходить сюда. Мы хотим системного подхода к угольной промышленности. Мы хотим, чтобы было четко понятно, какие шахты будут работать, сколько они будут угля добывать, каких марок и люди спокойно работали, чтобы в конце тоннеля был свет. Сегодня, к сожалению, значит, принимают решения по угольной промышленности политики, но они не основываются на заключениях экспертов, на заключениях специалистов. Мы уверены глубоко, что многие, большинство шахт могут работать безубыточно. Я вам скажу… Вот, а на... почему тогда не работают, если они не а могут я вам объясню, работать? Это был где-то 96-й год, когда господдержка была 800 миллионов. Мы, когда собирались к обмене, предлагали, uh -huh. давайте, вот мы сделали расчет. если вы дадите 2 миллиарда, мы эту машину заведем. То есть техническое переворожение, новые технологии, мы uh -huh. раскрутим угольную промышленность до хорошего уровня. Но нам сказали, нет денег. А уже в том году у нас господдержка была 14 миллиардов. То есть мы... Э Машина не едет сама, ее толкает все государство, все общество. Естественно, с каждым днем все хуже, хуже, хуже. И сегодня положение очень сложное. Тем более, что главный момент, вот здесь социальный момент, люди, понимаете, когда не советуются с людьми, вот министр говорит, мы разработаем программу. Мы ее в глаза не видели, понимаете. Вот он говорит, на съезде представить, не представил. Хорошо, давайте так, я хочу привлечь к разговору, да, пожалуйста. Александр Поли, а, пожалуйста, ваша точка зрения, вот то, что сейчас это происходит, то, что люди, в том числе и с частных шахт, пришли к правительству и требовать, чтобы им выплатили деньги. Чтобы о чем выплатили это? деньги даже не им. Подходит. Не им, да. Ну, это свидетельствует о том, что у нас были устоявшиеся схемы воровства денег в угольной промышленности, сейчас на эти схемы нет денег. Абсолютно по естественным причинам, потому что и шахт меньше стало под контролем Украины, и война идет, и прерваны цепочки соответствующие. И э, э, один олигарх, который имеет на сегодняшний день в Лондоне самую дорогую недвижимость, которая существует в Лондоне, э, дороже, возможно, только Королевский дворец, но его никогда не предавали. То есть 282 миллиона фунтов стерлингов оценена квартира и одна квартира Ахметова в Лондоне. То есть и он бузит, вот, берет соответствующие, организует профсоюзные структуры, подкупает всякие организации. Вместо того, чтобы шахтерам прийти и спросить, почему он не продаст свою квартиру в военный момент и не поддержит страну, поддержит шахтеров, они приходят в правительство, в котором денег нет. Вот и все и приходят они не приходят в донецк потому что, знают, вот что мне сядут интересно там в да, кстати вот почему смотрите даша почему я мы не слышим ни об одной акции протеста а, в так называемых днр и лнр там там просто как бы там, там все хорошо там, там все хорошо там выплачивают шахтерам, мне интересно как Ну, бы. первое и там есть ну, государственная ну, поддержка отрасли. коллега александром здесь не согласен угу. в чем первое значит для нас что компания ДТЭК, что донецк сталь что государственные шахты, все равно, мы профсоюз, мы шахтеры. И наш профсоюз <с. никогда ни у кого не брал деньги ни на акции, ни, ни э, А кому на раздавали там сегодня? Э, еще раз повторяю. я Сегодня мы не участвовали, это отдельный разговор. <с. И ни, ни вчера, ни <с. сегодня. Значит, были отдельные организации наши. Наш профсоюз никогда ничего не брал ни у кого и не будет брать. Это первое. Второе. Когда была э, ситуация сложная с выплатой зарплаты, точнее с размером ее, мы пикетировали неоднократно. И э, значит, здание э, Павлоград угля, и Доброполье угля, и проводили акции протеста. Поэтому для нас мы считаем, что сегодня выносить на публику вопросы ценообразования, вопросы квартирования, э, значит, э, цены на уголь, цены на электроэнергию, ну просто смешно. Почему? Когда нач... Я объясню почему. Подождите, если мы Платим из своих налогов. Платим за уголь, да. платим за да. электроэнергию, да. да, за дотации. Почему? Это смешно, если люди хотят знать, на что пойдут технологии? Понимаете, это право есть у народных депутатов с утра до вечера языком говорить и не отвечать ни за что. А есть исполнительная власть, которая должна четко сделать систему, которая бы работала. Это... Как у Януковича. Нет, не у Януковича. Я имею в виду рыночные отношения но, однозначно, это, но... но есть Мих... для, для того, чтобы рынок должен быть регулирован. Русские профсоюзы против Януковича не восставали. Восставали. О чем все. вы говорите? Ну зачем? Это неправда. Еще раз повторяю, я могу примеры На ну, Майдане их не дождались. Ну как это они не дождались на Майдане? О чем вы говорите? Со Львова, с Волыни были люди. Вопросов нет. Поэтому, во-первых, на этой акции, в этой акции принимали участие львовские, волынские шахтеры, Павлоград, Доброполье, Красноармейск, Дзержинск, Селидово, Слуганская область, Лисичанск, Первомайск. Это вся Украина подконтрольная сегодняшней власти однозначно, это все люди, они пришли, потому что, да, вот 300 миллионов отдали, это погасили задолженность по зарплате. Но за декабрь еще 52 миллиона не заплатили. И 164 на сегодня задолженность по зарплате. Поэтому проще всего сказать, что шахтеры пришли за зарплатой. Да мы не хотим сюда ходить а скажите, каждый месяц. Скажите, пожалуйста, почему, ну, во-первых, почему принимают участие? Хорошо, принимают участие не за себя, а за того парня. Эти люди с частных шахт почему у нас до сих пор не приватизированы шахты, которые являются убыточными, которые государство постоянно датирует из кармана нас, из карманов наших телезрителей и так далее. Когда идет покрытие, как вы сказали, по себестоимости угля, то есть государство доплачивает шах различным шахты потом они идут в копанки, берут в копанках это, этот уголь, продают государству как будто они сами произвели и делят деньги между собой. Почему до сих пор это происходит? Александр, ну первое. Значит, они не за того парня приезжали, а частные шахты приезжали, потому что у них забрали все социальные льготы. Вот за что. У них зарплата платится. Они приезжали за теми льготами, которые у них были, и у них забрали. А вы знаете, что забрали льготы у всей страны? Вот у всей страны забрали много льгот, потому Я что, что, что страна воюет. Я понимаю. И тут вопрос сидит Я в копанке, понимаю. или ты сидишь... это? Я прекрасно понимаю. И в подвале, коллеги. Шахтеры воюют да. каждый день в шахте. И хотя бы вот эти подземная часть, которая осталась, их немного, можно было подумать о них. Но никто же не спросил ни слова, никто не посоветовался. Шахтеры пришли для того, чтобы с ними их услышали. Никто не собирается тут какие-то там акции, протеста устраивать э, жесткие. Речь идет о том, чтобы переговорить. И когда мы прошли все стадии, Верховный совет, прошли Кабинет министров, пришли к президенту как к гаранту. И для чего мы пришли? Мы говорим, что ТЭК, ТЭК, это национальная безопасность. Соберите Совет национальной безопасности. Пригласите туда не только депутатов, говорунов, но пригласите туда и специалистов. Пригласите туда представителей людей. Просто посоветуйтесь. И они вам подскажут. Это очень важный момент. Коллеги, знаете, я хочу вот к чему обратить ваше внимание. Значит, народный депутат Мустафа Наем в своем блоге на Украинской правде опубликовал, значит, сделал несколько, опубликовал несколько документов и написал, что забастовка шахтеров в Киеве, съезд шахтерских профсоюзов, требования об отставке министра энергетики и угольной промышленности Украины являются частью единого плана по защите интересов компании олигарха Рената Ахметова ДТЭК. В доказательство этих слов он привел копии документов под названием «Крепость». Это такой вот план мероприятий, который реализует, планирует реализовать менеджмент компании в ближайшие месяцы. Основная цель всех этих мероприятий – сохранение монополии ДТЭК в угольном рынке и, соответственно, на рынке производства электроэнергии. Да? То есть, вот э, в связи с этим, да, у меня к вам вопрос, а, Валерий, на, на самом деле, вот вы знали об этом плане или или как или вас использовали просто как бы в... Я первый раз слышу в этом плане раз. Второе, вот сейчас на всю страну говорю, есть у нас СБУ, да, угу. есть службы контроля финансовые, пусть придут к нам. Проверят все наши счета, деньги, и я просто гарантирую, что ни копейки мы не взяли. Мы создали фонд солидарных действий 15 лет назад, и за счет этих денег мы привезли сюда шахтеров. У нас нет возможности mm -hmm. давать что-то раздавать, кормить и так далее. Но за эти деньги мы сюда привезли. Это может быть э последняя возможность такая была привести, но мы на нее пошли, потому что видим, какая ситуация. А скажите, вот в Запорожье же нет шах, правильно? Нет. А угу. почему автобусы запорожские? В Запорожье полно предприятий Ахметова. И автобусы воз возят от этих людей запорожские. Какие я, шахтеры? Я вам хочу сказать, вот вы, так для того, чтобы вы владели, потому что у нас э, разговор на разных языках, мы профсоюз работников угольной промышленности. Представляем все шахты угу. государственные угу. на территории Украины. В, туда входят и э, все э, предприятия Ахметова, имеется в виду Павлоград, Доброполье уголь, это компания ДТЭК. Вот. Каждая организация везет шахтеров, Самостоятельно. Мы принимаем решение. Нет никакой тут анархии. Мы приняли решение провести съезд. Мы избрали 800 шахтеров, там 6 героев труда и лауреатов. Люди, которые по 30-40 лет шахты отработали. Для чего мы это сделали? Потому что, когда мы приходим и говорим премьер-министру, а он говорит: это вы профсоюзы нагнетаете. А там все хорошо. Поэтому mm -hmm. мы съезд провели, чтобы шахтеры приняли решение. Вот сегодня мы наработали серьезный план по выходу из кризиса. Мы хотим теперь в чем, уже в чем он состоит этот план, расскажите, пожалуйста, если вкратце, если это возможно. Ну, mm. понятно, что это дать, дать денег. Есть? Если... Но... Нет, нет. Да. Я бы сказал так: сбалансировать предприятие топливно-энергетического комплекса то прежде всего финансово. Я же говорю. Все. Это нет, но это не, это не только дать денег. А это и еще? перестройка, это структурная перестройка. Это и э, значит есть у нас есть шахты, которые могут сделать бизнес-планы. Для этого нужно, чтобы министерство проводило серьезную работу, в том числе с зарубежными клиентами, зарубежными инвесторами. Это все можно сделать. Это облегчит давление на бюджет. Кто этим занимается? За последние 10 лет может вот это, ну я не беру ДТЭК, я из государственного. Вот Шахта Мельникова там был проект с китайцами. И там пошел процесс. Кто мешает этим заниматься? Этим же надо заниматься. А мы живем каждый день. Может, пускай частные собственники этим и занимают. Логично. А Я то вам смотрите. скажу, мы не против. Угу. Мы не против, мы только за. А почему тогда пришли вот к президенту, Верховной Раде и правительству? Да, они пришли, шахтеры, требовать а, выплат от... А еще есть Владельцев внимание. от владельцев в А мы как это? Владельцы платят. У нас нет задолженности по зарплате у владельцев. Так. Никаких проблем Уга. там нет. То есть нет. проблем нет, да, все-таки по зарплате? По зар... ну, Во-первых, так, я вам скажу. Надо отдать должное. Я тоже с осторожностью <с относился <с к новым владельцам. Но после того, как там резко изменилась ситуация, средства индивидуальной защиты, охрана труда, они просто взяли и посчитали, что выгоднее. Выгоднее вложить деньги в охрану труда. Меньше будет потом затрат. Дальше они посчитали, что выгоднее деньги в развитие вложить, Жить, новые технологии, тогда себестоимость снизится. Они это сделали. И поэтому у них ситуация на шахтах. Сегодня они подняли в два раза добычу. Сла... Хорошо, хорошо. Все шахтеры остались работать. Это на каких шахтах? На шахтах металла? Это на шахтах Павлограда, на шахты вот, Доброполя, которые они взяли Валерий, в аренду. тогда Это хорошо. было сверло в коровеньки. но, к сожалению, То есть сегодня... Мы пришли они в зоне. тогда за, за тем, чтобы не отменяли законы или восстановили действие законов. Мы... Зачем пришли? Я объясняю. Я мы пришли, чтобы э, принят был... Значит, определилось правительство, государство с балансом, что нужно в стране, какой топливно-энергетический баланс, сколько нужно угля, Под... сколько нужно электроэнергии, мы должны, каких марок углей. Под это определили цену. Они, нам не нужна эта цена. Какую определят? Они могут определить 500 гривен, но тогда дотация нужно больше. Так. Либо они скажут, ребята, мы определяем цену 2000 гривен. вам, Нам все хватит, вопросов нет. Но тогда энергетики в каком положении будут металлурги, да вот датируйте их, какая разница. Почему а кто-то кого-то датировать? Кто -то кого -то а я датировать. объясняю, ну, все да. страны мира, где есть горнодобывающая промышленность, датируют, как базовую часть всей экономики. Mm -hmm. Иначе из, конкурент... Извините, из чего, из чего э, взять э, правительство должно эти дотации? Откуда взять должно деньги? Ну, мне, мне просто интересно. Я так. вам скажу так, вот мы когда с Министерством финансов обсуждали все вопросы по дотации, мы им сказали, вы понимаете, вы вот сейчас жалеете 2 миллиарда на то, чтобы поддержать шахтера. А мы говорим, это не шахтеров поддержать, это всю экономику поддержать. Но вы потеряете 20. Потому что, если вы это не сделаете, мы похороним всю экономику и промышленность. И не, не, откуда взять эти деньги? Откуда мы берем на импорт угля? Вы понимаете, в два раза больше. Уголь купим, какие проблемы? Полно угля. Что, электроэнергию купим, давайте еще купим, хлеб купим, зерно купим. Тогда у нас вообще ума Но, не хватает ни на что. А теперь скажите, пожалуйста, такой вопрос. Мы Аграрный комплекс совершенно да. не датируем практически угу. совершенно не датируется. Он супер прибыльный. Да, да. Он идет на экспорт. Да. В чем проблема? Почему мы должны забирать у тех, кто работает в аграрном комплексе, и давать? угольным э, дядям, э, Загильским, Ахметовым, у которых денег куры не клюют. Даже на то, чтобы покупать э, вот этих псевдошахтеров и шахтеров тоже. И чтобы они сюда приходили и бузили. Понимаете? Э, то есть у них на это деньги есть, на коррупцию у Ахметова э, колоссальные деньги есть, на футбольный клуб есть, на какие-то э, партии регионов есть, на содержание и так далее. А на, э, на приведение в финансовое нормальное состояние шахт нету. Вы знаете, как это называется? Это называется просто. Это называется приватизация прибылей государственных и национализация убытков государственных. Вот что происходит сейчас э, с этим. Нет у страны воюющей денег на коррупцию. Нету. Давайте так, я вам скажу, что в первую очередь мы сюда приехали, потому что мы представляем государственные шахты, которые убиты полностью. Кем? Вот скажите, кем они убиты? Ваше а... начальство убит. Да подождите. Политикой страны в отношении угольной промышленности, начиная с 1991 -го mm -hmm. года. Эта политика да, была целая. Мы... Водожди... целенаправленно. Подожди, подожди вот целенаправленно. Собрать, да. Я вам скажу: вот по поводу сельского хозяйства. Был mm -hmm. как-то у Кучмы, там советник один. Мы как-то встречались. Он mm -hmm. говорит: вы знаете, у нас две проблемы. Все хорошо, но есть две проблемы. А что за проблемы? Это убыточная угольная промышленность и убыточное сельское хозяйство. Вот если бы не было у нас угля и не было бы земли, страна вот так. Бы жила вот вот этот подход понимаете там, вы видите, сельское хозяйство сейчас где... за а счет чего прошла, за, да? счет, э... за счет демонополизации вот у нас нету а кто мешает вот. а кто мешает провести ее кто против разве профсоюзы против приватизации хорошо скажите мне пожалуйста тогда вот вы говорите что там есть есть шахтеры и есть шахтеры, да, ну я не знаю, как вот как нам людям простым понять, где вышли шахтеры, люди, которые а приехали, поймет. да, отстаивать свои интересы, а где это просто какие-то там митинги, которые косят под шахтеров, да? И вот. Я вам скажу, значит, мы привезли 800 делегатов шахтеров, которые отработали по 30-40 лет. Вы видели там наград сколько у них? В шахтерских костюмах. Это люди всю жизнь отработали на государство. И они имеют право на то, чтобы их уважали. Вот мы приехали. И на этом съезде, когда министр себя повел так, что его не поняли люди, и он не смог донести ничего, мы говорим. Разве в дымчишине проблема? Да вообще пусть министра не будет. Угу. Лишь бы прошла работа. Вопросов нет. И И, мы... Валерий, да. хорошо, скажите, как определить нам, да, вот, зрителям, людям, которые в стране, да, вот как определить, вот это шахтеры вышли. Да, да? по рукам видно. Там по рукам вот, видно, что 80%. Понимаете, потому что это, сейчас это вот неправда. собираются люди. Есть. Знаете, вот видео наши коллеги сняли. Покажите его, пожалуйста, где там после митинга. Покажите это видео. Ну, да, Где после митинга там да, вот да, какие-то деньги да, раздают. Да, да. 100, 100 да, гривен. Напишите кому-то ли. Елки Это вот этот список за обед. Это его. кормили людей в обед. Значит, там тормозки сделали заранее. А здесь тоже, я не исключаю, но мы этим не занимались. Просто каждый решал вопросы. Может быть, собирали деньги для того, чтобы купить себе покушать. Но дело не в этом. Я вам хочу сказать: вы, если вы были на митинге. Да. Вы были, Александр. Я, ну, я вот видел. Видите. просто. А вы, вы увидели, что это простые работяги. 90 я я видел. Ну, а я говорю: 90% это рабочие были. Мы специально на съезд привезли рабочих. И выступали yeah. на съезде одни рабочие, не профсоюзные лидеры, а рабочие Но выступали. Там они уже рабочие эти Но... справляют нужду по Маринском парке. И знаете, очень многие из этих рабочих были сфотографированы на антимайдане в свое время. И к работе, судя по всему, никакой, кроме как быть подставкой под флаги, они не приучены. Тем более быть шахтером, потому Но... что это серьезная работа Но... и тяжелая. Вот. И есть уже и фотографии, и все что угодно. Я о чем говорю? Да. Есть очень простая вещь. А, страна сейчас воюет, или и если шахтерам хорошо в ДНР работать, за что там они сейчас работают? По-моему, за паёк по 12 часов в день и за булочку, эту батон, то э, нет вопросов. А при чем здесь ДНР? А потому что в ДНР эти шахтеры не бастуют, понимаете? Они бастуют в демократической, свободной Украине, Конечно. которая воюет. И много шахтеров сегодня а потому, в армии и... Украины, в нацгвардии воюют. А не надо их э, обижать и обзывать. Никто их не обзывает. Ну. Упаси Господь, э, обзывать трудовых людей. Но если люди по незнанию, по некомпетентности и еще как-то используются для того, чтобы сохранить схемы воровства из бюджета, то, извините меня, такого уже в стране не будет. Конечно. Просто на это нет денег. И правильно. И нельзя воровать. И я четко говорю, это правильно. Вопрос: надо убрать Вот Королевская схемы. пришла к вам на митинг, королевская, которая заведовала копанками от и до на Луганской да, области. Да. Вот и она, и она что-то рассказывает шахтерам. я вам как ее оттуда не вынесли, скажите Я мне, да. вам объясню: на оргкомитете было принято решение: кому давать слово? Решили всем народным депутатам. Всем. Пожалуйста, да. была возможность выступить у всех. Демократическая страна у нас, демократическая. Поэтому в данной ситуации мы рассчитываем. Почему не... А почему не шахтерам, а народным депутатам? Чем они так заняты? Нет, шахтеры все, понятно. имеется в виду посторонние. Понятно. Народные да? То есть, депутаты. -то шахтеры значит. все выступали, кто хотел. Хорошо, вы, ну, скажите мне, пожалуйста, Вариан. Да. меня вот что интересует. Какой выход из этой ситуации вы видите? Вот так глобально. Выход очень не, не, не. простой. Нет, только знаете, не вот так, что надо там развивать экономику. Я а понял. Вот, Нет, да. выход очень простой. У нас в отрасли остались специалисты, думающие, знающие, как добывать уголь, как дешево добывать уголь, с мозгами. Вот этих специалистов надо привлечь прежде всего. У нас в министерстве уже там может 5 человек шахту видели вживью. Но mm -hmm. это идет зачистка министерства от ахметовских людей. Она только сейчас идет. И вот... нет, для... нет, не правы вы, Александр. Почему не правы? Я вам скажу. У нас министров было с 1991 -го года, mm. по-моему, человек 30 уже. Мы считали. Все по 7 месяцев. Больше не получалось. Два министра только 2 года работали. Вы, если разделить 7-месячные все. Так вот, вы поймите, после того, как приходит новый министр, все их убирали. Всех абсолютно убирали. Пришел mm -hmm. следующий, всех убирали. У нас нет преемственности вообще в кадрах. А угольная вот промышленность инерционная. Ее надо программа хотя бы на 5 лет. Значит, Если приходит министр, он знает, что он будет работать 7 месяцев. Чем он будет заниматься? Значит, э, Развивать в... отрасль? Везде есть. Э, ну вот смотрите, чем наши олигархи занимались? Они взяли самые вкусные шахты, по, типа mm -hmm. Звегильского шахту, в которой куча убийств, хотя вы говорили о том, что там э, очень хорошие условия труда. Там погибло уже я... столько mm -hmm. людей, э, извините, я уже не говорю о копанках. И э, под, откусывали самые вкусные шахты, самые бросовые остались государству. При этом постоянно лоббировали датирование угля, типа, добытая этими государственными шахтами. В действительности половина из этого угля, или сколько, я не знаю точно, не буду говорить, добыта в копанках. И за счет этого делились с собственниками копанок угу. и с собой. И в результате все эти люди, миллионеры, миллиардеры, там и фиг знает где в Лондоне, покупают себе недвижимость. И а, а, люди в шахтах приходят и колотят за 20 гривен или за 100 э, касками. Ну, а им говорят, Выход... может быть, этим людям, что вот, знаете, вот это вот президент, А там, им там, ну, нужно же Рада клепку включать, деньги, уже, наверное, нужно да, мозг включать в конце концов. И выход из этого очень простой. Является приватизация шахт. Те, которые шахты э, могут работать которые являются прибыльными, они выживут. Mm -hmm. Те, которые не могут, они не выживут. И как э, происходило, э, конечно, это не должно быть так, как в ЛНР. Типа затопление шахты, все, и до свидания. Да, я, я надеюсь, что этого всего не произойдет. Коллеги, у нас, к сожалению, mm -hmm. в наше время стекло в эфире. Спасибо. Но я надеюсь, я надеюсь, что, по крайней мере, мы объяснили нашим телезрителям, зачем приходили шахтеры. Да? Mm -hmm. Мы услышали, что э, шахтеры тоже как бы здесь... Э, Шахтери повинні теж розуміти, за чим і куда они, и зачем, и с з якими приходят. приходять. І значит, очень важно, це связано з углем. На этом ми будемо заканчивать эту часть нашої програми. Державна компанія «Укренерго», оператор об'єднаної енергосистеми України, попереджає про масове відключення споживачів через дефіцит потужності в енергосистемі країни, що виник внаслідок різкого зниження закупівлі вугілля тепловими станціями компанії ДТЕК. бизнесмена Рината Ахметова. Про це пишет Униан с на пресс-службу компании. Ну и, собственно говоря, видимо, это какая-то еще, можно предположить, что это какая-то часть э, вот, этого, вот этой программы под кодовым названием «Крепость». Оставайтесь с нами на канале Черноморская телерадиокомпания, а также на э, телеканале «Социальная краина».